Молитва за отца. Родовой костер. Послание Богородицы Звездной Матери. От 13 апреля 2020 года. Контактер Наяна Белосвет. Консультация. Дитя, отец твой выше был любя. Он самый важный был в роду, такое есть. Про это я тебе веду. Есть души, что в роду как соль. Есть те, кто падает, но поднимается. Король в роду есть и бомж, изгоев много. Много не тревожь его ты, можно лишь сполна к таким вот душам обращаться, когда паники волна. Когда печали много в жизни бед, когда есть нечего, когда на сердце боль и нет терпеть сил. Впредь ты обращайся мимо в род, старейшины есть, что решают жизни многих, каждого юнца тут хоровод. Они решают, есть костер, что спит. Он зажигается, когда юнец зовет старейшин или во сне кричит. Тогда лишь сходятся все души, те, что поднимали род. Им почести тут много. Их душа от святости живет. Они решают, что кому, когда и как отдать. То могут быть и боли. Осторожно приглашай их, чтобы жизнь свою тут еще хуже через время не вкусить и осознать. Желания святые много попадают в тот костер, однако он лишь спит. Когда важное что-то, тогда он вспыхнет и секунду погорит. Поэтому всегда подумай, прежде чем туда просить, что много у тебя тут бед. Бывало больше, мне поверь. Проверить вряд ли ты захочешь и вкусить с налясей отработок хлеб. Отцу молитва за родителя всегда свята. Отец твой светел, как и каждый, но как каждый пребывал не в те великие места. Слой отработок, множество печалей и печати зла. Молись же за него, сними печати все сполна. Пусть светом станет отработка, а твоя жизнь нить. Сидишь в неволе от печалей, родовая то не небо подарило быть. Не ангелы тебе вменили и не наш Отец. Сначала род исправь, потом и будешь ты через отголоски святости тут жить. Родители, как пара, их двое, но важнее Отец. Он запускает жизни, важно отмаливать его, чтобы в достатке быть. И важно через страхи увидеть, что не каждый был отцом. Кто смог пойти на плаху, а кто тут струсил, чтобы вновь вернуться в рода дом. По колесу святому тут души ходят, много их. Не каждый станет. Кроме него есть тут, кому построить веры жизнь. Отец, как мать, родители печатей. Они дают через себя мосты. И важно понимать, они в дуате ни разу не были, их возвращают постоянно. Приз получишь за отмаливание рода, молитву за отца и мать читай. Не будет правды, есть лишь истина от Бога. Она верна, она дарует небо даль. Она печальна, хоть пророки тут пишут разные сейчас. Получит каждый, что в итоге посчитано уж все. Живи гордясь, что молишься, что жизнь меняешь, что каждый день ты очищаешь мир молитвами, что дали с изначалья. Прими молитву за отца, читай и род свой очищай. Узри между кулис сценарий, что писали в боли. 3 бога веры будут петь. Они уже почти что в поле. Они почти уже исправили тебе всю жизнь. Молись же за отца. Печати сними и пребывай в любви. Твои веления — то платье. Его исправишь ты, не будешь более на мели. Отец, прошу за род, за свет и за всех предков. Прошу родителя, отца очистить, будет свят пусть он, его я понимала редко. Перерождения встречались мы резвясь. Мы строили тут многие дороги, сценарии твои осуществляли без прикрас. Сейчас молю, чтоб ты его во свете успокоил. Молю за жизни все его, пусть радуется он родясь. Прошу ему послать мир смыслов, чтоб каждый ангел был его рукой, чтоб каждый был его святой кулисой, чтоб каждый помогал ему любя. Прошу все оградить печали,
чтоб жил он выше, а не ниже был. Прошу я все молитвы, что написаны для рода, в изначале Отцу и предкам продлевать тут света жизнь. Прошу Отцу святого очищения от мер всех, что писали на крови. Прошу Ему святого воскрешения, когда бы не родился и был свят. Прошу Ему великого рождения в ячейках через свет, через тьму пусть отпускают Ему от работок сад. Прошу Отцам всем продолжения рода, пусть каждый муж тут будет свят и чист. Прошу любви им, осознания, поклона, пусть преклонят колени пред Отцом, вдохнут в себя вновь света и прозрения жизни. Прошу Отцу и роду я почина, пусть каждый род и муж в нем станет там великим, праведным, узнает, что икона с ним говорит через ангелов, смеясь. Пусть каждый вкусит прелести ответов, пусть каждый будет выше, чем звезда в ночи. Даруй Отцу, Отец, красоты и рубаху в здоровье. Пусть его от ангелов в иконе род тут дарует света жизнь. Аминь. Читай такое, милое дитя. Отец твой светил, как и ты, и я. Мы вместе жили, обучались тут. Потом ушли, конечно, многие, но многие остались вновь пройти небесное осознание маршрут. Кто заблудился, а кто плачет до сих пор, им помощь от тебя нужна. Читай молитву за Отца, иди быстрее в родовой костер. Костер горит 15 раз в году. Желаний столько можно огласить, все остальные плавали в пруду из мыслеобразов и мыслеформ ума. Проси по делу, не проси по глупости, поймешь ты вскоре все сама. Читай молитву 30 дней подряд. Читай, пока не разгорится в сердце из цветов небесных сад. До жара в сердце ты читай. Потом желание скорее у костра ты родового загадай. Запомни, только через свет. Все остальное не исполнится. Такой тебе сегодня от небес и нашего Отца совет. Послание озвучила Ольга.